Chapter 2, Глава 2. One day, early in the morning, when the farm boy had opened the barn gate, Dottie felt like walking to the edge of the farm. Однажды рано утром, когда фермер открыл ворота сарая, Дотти захотелось пройтись по краю фермы. Barn значит амбар, сарай. The farm was enclosed by a wooden fence. Ферма была огорожена деревянным забором. Enclosed значит закрытый, огороженный. She grazed some grass along the way and gently sauntered the wooden fence. По пути она пощипала немного травы и осторожно, неторопливо побрела к деревянному забору. Grazed значит пастись, щипать траву. Sauntered значит прогуливаться, бродить. All other cows were still standing close to the barn, eating from the trough. Все остальные коровы все еще стояли возле сарая и ели из корыта. Trough значит корыто, кормушка. She suddenly noticed a beautiful pink daisy flower just outside the fence. Она вдруг заметила красивый розовый цветок маргаритки прямо за забором. She had never seen anything so beautiful in all her life. Она никогда не видела ничего столь прекрасного за всю свою жизнь. There were no flowers inside the pasture. It was the first time that Dottie was seeing something so pretty. На пастбище не было цветов. Это был первый раз, когда Дотти увидела что-то настолько красивое. Pasture значит пастбище, выгод. This is what a pretty flower looks like, she said to herself. Вот как выглядит красивый цветок, сказала она себе. She wanted to get close to the flower and sniff it. Ей хотелось приблизиться к цветку и понюхать его. Sniff значит нюхать, вдыхать. She wanted to enjoy its fragrance. Она хотела насладиться его ароматом. Fragrance значит аромат, запах. She tried to push her head through the space in the fence, but it wasn't big enough for her head to go through. Она попыталась просунуть голову в щель в заборе, но щель была недостаточно велика, чтобы ее голова могла протиснуться сквозь нее. She took a few steps back and charged towards the fence. Она сделала несколько шагов назад и бросилась к забору. Charge toward значит броситься, кидаться. She butted it with her head and broke a wooden beam in the fence. Она ударила его головой и сломала деревянную балку в заборе. Butted значит бодаться, ударять головой. There was a cracking sound when the beam broke. Когда балка сломалась, раздался звук треска. Cracking значит трескаться, раскалываться. Звук треска. The other cows eating from the trough were too far away to hear the sound. Другие коровы, евшие из корыта, были слишком далеко, чтобы услышать звук. Dottie could now push her head all the way to the flower. Теперь Дотти могла дотянуться головой до самого цветка. She inhaled the delicious scent of the pink daisy. Она вдохнула восхитительный аромат розовой маргаритки. Inhaled значит вдыхать. Delicious scent значит вкусный аромат. She had never smelled anything like it in her life before. Она никогда раньше не нюхала ничего подобного в своей жизни. She did not want to stop sniffing it. Ей не хотелось переставать его нюхать. But then she heard the mooing of the other cows, who seemed to have noticed what Dottie was up to. Но тут она услышала мычание других коров, которые, похоже, заметили, что она делала.